Всем здравствуйте! Сегодня я хочу предложить связать вот такую повязку, которая вяжется очень быстро и легко. По ширине данная повязка на 7,5 сантиметров. Я ее вязала на объем головы 45-46 сантиметров. И вот такая она у меня получилась. Приступим к вязанию. Вязать повязку я буду вот такой желтой пряжей. Это у нас стопроцентный акрил в 50 граммах 150 метров. Вязать я ее буду в 2 нитки. И спицы для своей работы буду использовать вот 4,5. Там плохо видно. Вот 4,5 спицы. И кому интересно, это пряжа Yarn Art Baby и цвет вот 32. И вот я взяла нитку в 2 сложения. И сейчас на спице буду набирать 14 петель. Вот это 2 петли, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 и 14 петель. Одну спицу достаем и вязать повязку мы будем платочной вязкой. Первую кромочную мы будем снимать вот таким образом. Сняли. Далее будем провязывать все лицевые петли. Вот так. Провязываем до конца ряда. Так. Вот так вяжем. И когда мы будем довязывать вот уже до конца, последнюю кромочную мы всегда будем провязывать лицевой. Это для того, чтобы получился у нас красивый край у нашей повязки. Разворачиваем вязание и снова первую кромочную мы снимаем. Далее провязываем лицевые петли. И так мы будем вязать всю нашу повязку. Все время у нас лицевые петли. Первую кромочную я вам показала, как мы будем снимать. И последнюю кромочную мы тоже провязываем лицевой петлей. Вот я вам еще этот рядок покажу. Вот довязали. И последнюю кромочную тоже провязываем лицевой. И снова разворачиваем вязание и повторяем вязать далее тоже лицевыми петлями. Вот такое полотно я связала на повязку. Сейчас мы замеряем, какой длины получилось. Так. Вот получилось на 42 сантиметра. Так как я вяжу на ребенка на объем головы 45-46 сантиметров, то этого будет вполне достаточно. Так как платочная вязка, вот как вы видите, очень хорошо растягивается. Чтобы вам понять, сколько нужно провязать рядов, для этого можно замерить голову, вот на кого вы вяжете, приложить и посмотреть, достаточно или недостаточно вы связали, или прилаживать вот на сантиметр или на линейку
И потом растягивать полотно и смотреть, дотягивается ли оно до нужной вам длины или нет. Если не дотягивается, значит нужно еще довязать. И как вы видите, вот какой получился красивый край у нашей повязки. Это то, что вот мы вязали кромочные петли, одну снимали, а вторую, последнюю провязывали лицевой. И вот такая красота у нас с вами получилась. Теперь с лицевой стороны, вот лицевая сторона моего вязания, я буду закрывать петли. Петли буду закрывать таким образом. Вот первую я снимаю петлю, вторую я провязываю лицевой, и потом первую петлю перебрасываю через вторую. И так буду продолжать до конца ряда. Вот провязываю лицевой петлей, и вот первую перебрасываю вот так вот через вторую. Еще раз показываю. Провязала лицевую петлю, растянула первую и перебросила. И так будем довязывать до конца ряда. И вот когда у нас на спице осталась одна петля, мы ее тоже провязываем вот лицевой и перебрасываем вот таким образом. И теперь отрезаем ниточку для того, чтобы хвостик немножечко подлиннее, для того, чтобы можно было сшить нашу повязку. И протягиваем через вот эту петельку. Все, закрепили вязание. И теперь будем сшивать две половинки детали. Сейчас я вам покажу, как мы это будем делать. Вот прокалываем иголку как бы в середину одной петелечки и выводим во второй в середине. Протянули нить. Теперь с другой стороны, с параллельной, так же само прокалываем в одну петелечку в середину и выводим во вторую. Нитку подтягиваем. Теперь снова повторяем. Вкалываем иголку в ту петельку, из которой вот мы выводили нитку в прошлый раз. И вот прокалываем в соседнюю петельку. Нить протянули. И с другой стороны так же само вот в середину двух петелек. И подтягиваем нитку. И вот так мы будем дошивать до конца вот так, пока мы не сошьем нашу повязку. И вот так дошиваем до конца. И вот когда мы шили, вот у нас изнутри такой шов, вот такой снаружи. Теперь будем залаживать складочкой, чтобы получилось вот как бантиком. Берем вот так, приподнимаем в серединку, берем вот одну половинку повязки и вторую половинку и прилаживаем вот таким образом к серединке. Теперь через все эти три складочки прокалываем иголкой и прошиваем. Ниточку подтягиваем. Делаем таких несколько стежков. Как с изнанки, как изнутри. И вот такая лицевая сторона у нас
Вот получается, как вы видите, залаживается вот таким бантиком красивым, повязка. Так, теперь можно сделать узелочек вот так сбоку. Один. И для надежности сделаем еще узелок, и можно отрезать эту ниточку. Вот что у нас получилось. Теперь нам соединение вот это на повязке нужно скрыть. И сейчас мы свяжем отдельную деталь, чем мы будем закрывать вот это вот соединение. И теперь я на спице буду набирать 5 петель. 2, 3, 4 и 5. Одну петлю снимаю и начинаем провязывать. Первую петлю я снимаю, как обычно, и теперь провязываем до конца ряда лицевыми петлями. И последнюю кромочную я тоже провязываю лицевой петлей. Теперь разворачиваю вязание, и с изнаночной стороны я буду вязать изнаночными петлями. Первую кромочную снимаю и далее начинаю провязывать изнаночные петли. Вот такие. И последнюю кромочную вяжу лицевой. Снова разворачиваю вязание и с лицевой стороны вяжу лицевые петли. Кромочную снимаю и провязываю лицевые петли. И последнюю кромочную я тоже провязываю лицевой петлей. А с изнаночной стороны вяжем изнаночные петли. Снова первую сняли кромочную и далее вяжем изнаночными. И последнюю провязываю лицевой. И так продолжаем вязать далее. И вот я связала данную деталь. Чтобы понять, какой длины ее вязать, в ходе вязания прилаживайте к своему изделию и смотрите, достаточно ли вы провязали или нет. Вот я приложила, я смотрю, что мне достаточно. И теперь возьму иголку и буду с изнаночной стороны сшивать данную деталь. И вот наша повязка готова. Всем спасибо за внимание. До новых встреч!